Без трупа же обвинения не предъявит. Надо срочно найти жмура. Вот, это Корби Вудс. Останови. О, шикардос. Будем валить деревья. Вот это дело. О, да! Зацените, пацаны! Карди, аккуратней. О, Карди, гляди, какой у меня. На томагавк похож. Прямо как у настоящего индейца. Давай меняться, а? Я возьму... Обойдешься. Ну не жадничай. Эшли, слушай сюда. Сейчас мы забуримся в лес и разделимся, ясно? Ищем жмурика, присыпанного землей. Погнали. Работаем.